Да, Вова, это тебе разогревается. Тебе. Ну, ходишь, обтираешься. Забыла коту с утра разморозить рыбу? Да. Сейчас все будет, сейчас все будет. И вот он теперь ходит голодный, возмущается. Ну, чё, моя? Ну, сейчас разогреется. Да, разогреется тебе. Ты моя голодная киса. Сейчас все будет. Сейчас все будет. Конечно. Тебе твоя рыба. Рыба твоя, тебе. Я ее не съем. Конечно. Тебе. Тебе. Ну-ка. Давай посмотрим, разогрелась или нет. Вова, давай. Ну, не мяу, а слезь отсюда. Ну-ка. Да, рыбка разогрелась. Пошли. Ту-ту-ту. На, ешь. Не обращайте внимания на грязные полы. Я их все равно сегодня буду мыть.